Ребята, всем привет, кого не видел. Сегодня расскажу, что бывает с машиной, когда пробег у нее переваливает за 250 километров. Это Шкода Фабия, второе поколение, коробка автомат 1.6, 86 лошадиных сил. Итак, завожу тачку, слушайте. Выключаем вентилятор. Слышите вот этот звук непонятный? Могу даже коробкой чуть так вперед сделать. Теперь нажимаю сцепление. Звук пропал. Выжимаю обратно. Нажимаю. Коробка медленно-медленно начинает останавливаться, прекращается звук. Это значит, что коробка уже умирает. Там подшипник внутри, валы. В общем, сейчас еду в сервис. Дальше уже расскажу дома, что происходило и что будет дальше.